вы помогаете проводить реформу полиции да, в Украине, расскажите потом подробнее в двух словах. Я бы даже не сказал, что помогаем проводить реформу, реформа проходит и это делает э, украинское государство в целом. My pomagamy z produktów, z treningów, my dzielimy się opytom, my dzielimy się opytom nie tylko z policją, no to że nawet można w pierwszej kolejności z graczami, z opiecznymi organizacjami, które w jakimś to obrazem pomagają, współpracują z policją, ponieważ policja bez graczan to już nie policja i pracujemy w sensie na ten moment po całej Ukrainie, otóż góra po, po Harkow, Mariapol, Odiesu, Kherson wiedzie. dzielimy się przy okocie, опыtem. Ja nie tylko treningiem, bo w nowych w sferach, że co cześć, na przykład niektórych sferek kiberyjnej i technicznej podgotówki, to ukraińska policja na oczym wysokim urawnym. Tak, skożycie wy o miasto Mariupol. Czy no, możesz o tym opowiedzieć. W mieście Mariupolu my byli w tym roku, po trzy razy, e, obszary z policją, i z e, obecnymi organizacjami, prowadziliśmy kilka treningów po kiberyjnej начальник полиции Мариапола, точнее, начальник полиции Подлинной области, генерал Амброскин, собирал своих людей по кибербезопасности. Мы там с ними общались на этой теме. Есть несколько статей на эту тему, это можно прочитать в интернете. И мы бы хотели, конечно, продолжать сотрудничество в этом плане и с полицией, и с, и с местными неправительственными организациями. И с чем, конечно, финансирование для этого, потому что многие мои люди из моей команды работают в принципе как волонтеры. Я понимаю, скажите, как вы можете, ну, там, внешне, со стороны оценить уровень подготовки, к примеру, там, но, Донецкой, от полиции, и конкретно Мариупольского? А что касается, я могу вот в этом плане выразиться только по вопросам кибербезопасности. И что касается кибербезопасности, то там уровень очень высокий. Очень mm высокий. -hmm. <pa bells> Это оценили даже мои киберспециалисты. Я в этом плане, это у них лучше спрашивать, но то, что они высказывались в открытом э, тексте, говорили, что о, о, кибербезопасность на очень высоком уровне. Скажите, вот вы говорили то, что ваши коллеги работают бесплатно, да, очень часто. Да. Скажите, а почему они будут бесплатны? Ну, В чем заинтересованы? Собственно? Именно потому, что э, они здесь многому чего могут научиться. Э, им очень нравится тот энтузиазм, который они здесь, здесь везде наблюдают, в принципе, в любой город где я их бросаю работать, то они видят очень большой энтузиазм, и многие вещи продвигаются намного быстрее, чем то, чтобы в Чехии было несколько недель, то здесь можно решать через несколько дней, потому что людям это интересно, и система, в принципе, в прогрессе сейчас, и многие прогрессивные элементы в эти, в эти времена всегда выплывают на поверх, и вот таким образом это надо использовать хорошим, хорошем... В обществе это есть, потому что вообще в чешском обществе знают, на, таком, на самом низовом уровне, да на самом среднем, что знают о войне в Украине? Очень мало. Тем более э, война уже идет э, не первый год, э, люди уже, уже устали. Э, это уже исчезло с первых строк многих каналов. И э, даже многие, многим кажется, что вопрос уже решен, что здесь уже ничего не происходит. Э, и многие не понимают, что в принципе жертвы каждый день и что э, не видим конца этого. Это кстати, Я бы не сказал только в Чехии, э, даже более на запад, в Брюсселе, когда я время от времени бываю, то там Украина принимается как проблема как, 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 вещи, связанные с Украиной, сейчас очень часто принимаются как, вещи, на которые лучше надо забыть и продолжать в том, что было до этого. Но это, конечно, невозможно. Скажите, вот, в, чьей, вот что касается информационной безопасности, в Чехии понимают эти чешское общество чешские эксперты понимают возможные ну риски и влияние российской пропаганды в Европе конкретно в российском пропаганде там, ну, там Russia Today и других, mm -hmm. да, которые транслируют на Европу, конкретно в Чехии и другие no, государства. Но что касается конкретно того канала, который назвали Russia Today, но на это в Чехии никто не смотрит, потому что это на английском языке, это просто для другой аудитории. Но есть, особенно в интернете, есть несколько не один сервер, а ну, несколько по-моему десяток, да, сервер, которые вот, работают в этом направлении. имеют люди их читают, некоторые, это имеет определенное влияние. Но одновременно в СМИ появляется информация о том, что такая проблема существует и это обсуждается. Значит, люди знают то и другое. Есть группа людей, которые с удовольствием читают эти сервера, которым фихают в голову не точную информацию. И одновременно существуют люди, которые занимаются каким-то образом просвещением. Вот скажите, Петр, на ваше мнение, Пражскую весну и Евромайдан можно как-то вот сравнить? Э, Пражскую весну и да, Евромайдан. Можно, можно сравнить. Я думаю, даже это очень хорошее сравнение, потому что э, отличается только в том, что э, у вас это закончилось э, было, тем войной, в принципе. Э, у нас до войны не дошло, потому что не было ресурсов, чтобы обороняться. grupy ludzi, które byli do tego, byli silnymi. E, silnymi. W zasadzie to porównanie jest bardzo istotne.